Добрый день, уважаемые зрители моего канала. Наверное, все, у кого есть арбитреки такого вот магнитного типа, сталкивались с проблемой, когда при занятиях на нем появлялся неприятный стук в районе педалей. То есть это именно район каретки, так называемый. То есть по принципу схожий с велосипедом. И мы рассмотрим причины и ремонт данного типа арбитреков на примере арбитрека такого, как у меня, это USA Style модели, если я не ошибаюсь, SS771. Так вот, основной причиной, выявленной при разборке арбитрека, то есть я не буду вдаваться в детали, чтобы разобрать арбитрек, вам нужно выкрутить вот болтики из отверстий, открутить саму педаль таким ключом под шестигранник, откручивается педаль, то есть снимается гаечка с этой стороны, вот, и с этой стороны выкручивается шестигранником сама педаль. И после этого вы сможете снять кожух арбитрека. Вот. Дальше вы увидите вот такого типа стоять будет заглушечка, она будет стоять вот здесь. Вы ее снимаете либо специальным ключом, либо если нет, какую-то отверточку и легким постукиванием молоточка вы выкручиваете вот эту вот шайбу. Что же было основной причиной этого стука? За вот этой шайбой стоит подшипник. Вот он, подшипник. Ну, подшипник у нас как бы в нормальном состоянии оказался. За подшипником находится вот такого типа чашка. То есть это то, куда ставится подшипник. Вот вы видите на моем примере, эта чашка, видите, то есть вот у нее есть уже, то есть такая вот деформация, трещины, сколы. То есть и подшипник, который крутится внутри этой чашки, то начинает на ней стучать. Сразу скажу, что то есть эта чашка выбивается, она не выкручивается. То есть ставите вот в это отверстие, то есть какую-то отвертку, и молоточком выбиваете шайбу с противоположной стороны. Вот. С этой стороны выбиваете. Такая же точно шайба, такая же точно, то есть там все это стоит. И обратный процесс, то есть с этой стороны вставляете отвертку и молоточком выбиваете вот эту вот чашку. Вот. Здесь уже чашки у нас заменены, то есть новые чашки покупаются в магазине. Это обычные, то есть чашки от каретки, так называемой американки, велосипедной каретки. Они продаются, в общем, с подшипником, и лучше будет их поменять сразу вместе с подшипником, потому что подшипник, который ходил по такой чашке, шарики этого подшипника уже будут как бы деформированы. Поэтому сразу же покупайте эту чашку с подшипником. Вот. Чашка вставляется вот это вот отверстие таким способом, как и вынимается. То есть вы приставляете к отверстию чашку и легким постукиванием молоточка, то есть вы ее туда забиваете. То есть забиваете так, чтобы у вас, то есть она зашла плотненько за подлицо вот с самой рамой. Точно так ставится чашка и с этой стороны, то есть противоположной стороны. То же самое приставляете и постукивание молоточка, то есть иногда может даже усилий побольше, то есть чтобы она зашла в это отверстие. Вот. Чашки у вас поменены. Дальше рекомендую посмотреть вот саму шайбу. Шайба, которая затягивается подшипник. То есть у меня, я не сделал, совершил ошибку, не делайте моих ошибок, то есть учитесь на моих ошибках. Я заменил чашки, поставил новые подшипники, попробовал, то есть провести тренировку, но стук у меня не исчез. То есть он уменьшился, но все равно такое легкое постукивание я слышал. То есть если присмотреться к вот этой шайбе, которая затягивает подшипник, вот вы видите на ее поверхности
уже от того, что то есть, неплотно прилегал подшипник, и шатуны, они ходили внутри каретки. И то есть у меня появилась выработка. Вот на вот этой шайбе у меня не сильно видно, а вот если взять, не, наверное, на вот этой будет как раз и сильно видно. Да, вот вы видите, по поверхности, которой ходит подшипник, она не гладенькая, она уже с такими выщербленными. То есть и подшипник по ней также продолжает стучать. Легкое постукивание все равно присутствует. Поэтому сразу меняете вот эти вот шайбы, которыми затягивается подшипник. То есть вот эта шайба, это становится со стороны вот круга, где стоит у нас ремень, ставится, вот он выбивается оттуда, выкручивается. Шайба вот такого плана, она стоит со стороны вот этой стороны, вот она здесь стоит. То есть они имеют разную резьбу, поэтому то есть, они не одинаковые при приобретении. То есть берите для образца старые ваши вот эти вот шайбы, и в магазине велозапчастей, я думаю, вам смогут подобрать специалисты вот такого плана шайбы, которые вы поменяете. То есть, и здесь еще хочу остановиться на одном моменте. Вот эти запчасти, новые запчасти на замену вышедших из строя, приобретались в обычном веломагазине как велозапчасти. То есть поначалу я обратился в магазин запчастей, именно который специализируется на ремонте арбитреков, но был слегка, так даже не слегка, а офигел сильно, когда мне назвали цену за вот эти чашки, подшипник и вот эти вот шайбы в размере 450 гривен. То есть, ну, для примера скажу, что вот этот вот комплект, который мне подобрали в веломагазине, тот же самый, то есть подшипники, шайбы и чашки, мне обошелся 150 гривен. Ну, где-то около 150 гривен, потому что я не сразу все брал. Сначала взял подшипники и чашки, потом приходил за шайбами. То есть, ну, где-то вышло 150-160 гривен. Я думаю, что в самом дорогом магазине велозапчастей вам это все обойдется не дороже 200 гривен. Ну, кто не хочет заморачиваться, может заказать на сайте у производителя арбитреков, продавца арбитреков. То есть этот комплект у них стоит 450 гривен. Поэтому то есть, выбирайте сами. Спасибо. Процесс сборки у нас происходит в обратном порядке. Единственное, уточню, подшипник, когда ставите, подшипник ставится шариками к чашке. Не наоборот, шариками к чашке. И точно так с обратной стороны, шариками к чашке. Вот. При замене вот этих вышедших из строя деталей, то есть из-за выработки, стук у нас устранился, и арбитрек работает в своем прежнем режиме как новый. Спасибо. Если это видео вам помогло, ставьте лайки, подписывайтесь.